Был слышен скрип тугой резьбы, вращалось колесо судьбы, блестело тускло масло. А то, что сверху пронеслось, вдруг озарило, и зажглось, блеснуло и погасло. Еще стоял на речке лед, еще горели свечки, когда нас вывели вперед смешные человечки. Пора, Аврелий, мой дружок, доесть повидлом пирожок и оказаться к месту. Не говорить ни да, ни нет, садиться в черный драндулет. И далее по тексту. Пора, мой добрый друг Донзас, прошла пора иных проказ. И странно быть под Богом, смотреть вперед и на предмет поднять тяжелый пистолет и думать о немногом. Не нас минует эта щель, но положение вещей и небеса, как твердь. Смотри сюда, мой друг Дантон, нас жизнь теснит со всех сторон, а впрочем, это смерть.